Приветствую вас, друзья, на канале Болтушка с Толстушкой и предлагаю свой вариант салата с фунчозой по-корейски. На мой взгляд, калорийность салата не сильно меняется от перестановки мест овощами, но повышается с повышением количества лапши и масла. Итак, фунчоза нам нужны: морковь, огурец, перец болгарский, чеснок, масло подсолнечное, соевый соус, лимонный сок и стевию. Приступаем. Шинкуем на терке для корейской морковки овощи. Перец болгарский на отдельной терке шинкуем, трем чеснок. Добавляем перец. Также подготавливаем фунчозу к употреблению. Я просто залила кипятком и дала настояться. Нарезаем фунчозу ножницами. Кто любит длинную, может не резать. Смешиваем в стаканчике соевый соус, лимонный сок, 1 таблетку стевии и лимонный сок. Заправляем салат и даем настояться. Перед подачей я посыпаю кунжутом. Приятного аппетита!